Здравствуйте, друзья! Мы с Джорджем сегодня встали немножко пораньше, потому что нам мама обещала сюрприз. Доброе утро, мамочка! Доброе утро, мамочка! Доброе утро, мои хорошие! Мамочка, ты не забыла, что ты нам обещала сегодня приготовить? Не забыла, мамочка? Нет, мои хорошие, конечно, не забыла. Вы хотели молочный коктейль. Да, мамочка, молочный коктейль наш любимый. Ну что, ты уже его приготовила? Нет, мои хорошие, вы знаете, я открыла холодильник, а он как-то подозрительно работает. Мне кажется, он совсем не морозит. Я взяла молоко, и оно испорчено. Что-то здесь не в порядке. Мамочка, как же это? У нас что, не будет сегодня молочного коктейля? Я так хотел. О, я тоже очень хотела молочный коктейль. Что же нам теперь делать? Нужно нам, ребятки, подождать нашего папу, чтобы он вызвал мастера, а потом пойти в супермаркет и купить свежее молоко. Только тогда мы с вами сможем попить молочный коктейль. О, ну нет, я не хочу только ждать. Это слишком долго. Я тоже не хочу ждать. Джордж, не расстраивайся. Я кое-что вспомнила. У нас же с тобой есть отличные друзья, фиксики. Они мигом нам помогут исправить холодильник. Только взрослым ничего про них говорить нельзя, потому что это тайна. Джордж, нам нужно срочно искать фиксиков. Они должны быть где-то здесь, я уверена. Давай, Пеппа, давай быстрее будем их искать. Фиксики, где вы? Фиксики, где вы? Вы нам очень нужны, выходите. О, здравствуйте, друзья. Вы нас звали? И мы сразу к вам пришли. Ну, говорите, что у вас случилось? У нас ЧП. У нас поломался холодильник на кухне. А ну-ка без паники. Сейчас мы все починим. Мы же ваши друзья. Но только это секрет. Пеппа, но мы сами не справимся. Нам нужно позвать еще одного специалиста, Масю. Она настоящий спец по кухонным приборам. Привет, вы меня звали? Да, мы тебя звали, нам нужна твоя помощь. Что у вас случилось? У нас поломался холодильник, и нам нужно срочно его исправить. О, вы правильно обратились ко мне. Это как раз то, что я очень хорошо умею делать. Я вам сейчас помогу, не переживайте. Итак, сначала мне нужно осмотреть прибор. Откроем его. Понятно. Работает он от электричества, материал пластик. Сейчас будем разбираться, где же поломка. Я думаю, нам нужен помогатор. Да, наверное, он нам не помешает. О, мне кажется, я знаю, в чем тут дело. Я нашла поломку. Сейчас мы все мигом починим. Давай, тебе помогу, дорогая. Вот так, еще чуть-чуть. Уже почти готово. Ну вот и все, друзья. Ваш холодильник в полном порядке. Попробуйте, как он теперь работает. Ой, Мася, спасибо тебе большое. Что бы мы без вас делали, ума не приложу. Спасибо вам большое. Спасибо вам, друзья. Спасибо. Теперь мы с Джорджем сможем полакомиться молочным коктейлем. Мама с папой купят свежее молоко и сделают вкусный молочный коктейль. А теперь нам пора с вами прощаться. До новых встреч! Оставайтесь с нами, подписывайтесь на наш канал. Ваша свинка Пеппа.